Спиралью ветер приобнимет, на ухо что-то прошептав, он в неизвестность снова сгинет, листву с собою подобрав. И люди ходят сквозь да врозь, меняя мимику лица, в облик, что имеет спрос от глупца до мудреца. И я процессом увлечен, не замечая голоса, я понял вдруг, что я влюбленный в жизнь и в небеса. И странно мне на первый взгляд, тончайшим чувством подчинен, чему и собственно я рад, и в то же время в них влюблен, и этим малость я смущен. И вроде так же все вокруг, но кто-то занавес сорвал, и вот в другом я месте вдруг. Хоть я стою там, где стоял, хоть те же звуки, гул машин, приблизившись, несется вон. Смешалось это все в один, в размытый и ненужный фон, оставив на передний план привычный мир, что жил в тени, скрываемый. И мне вдруг дано увидеть вновь его в любви, питающей из глубины, услышать вновь его точней, пульсацию из тишины деталей главных мелочей, что так всевластны и нежны. Не видел я любви мощней. Мой замер взгляд, ошеломленный моей душою отраженной. Но как же так? Как может быть? Кто может сильно так любить, так безусловно жизнь хранить? В свой опыт прошлый погруженный, стремительно желал понять моим рассудком пробужденным. Не связанное я хотел связать, я начал память потрошить, обоснование найти, зачем тогда мне стало быть все то, что пройдено, пройти. Зачем мне комом в горле злость, когда весь мир мне стал врагом, и что любовь, она как кость обглоданная вся зверьем, была лишь мимолетным сном. Ее искал везде, во всем, во всех. Я слышал лишь ехидный смех. Кого-то он напоминал, я подозрительно листал отрывки памяти, искал того, кто там все хохотал. В темном углу блеснул оскал. Нетерпеливо всматриваясь вглубь, неторопливо свет обнажал во тьме черты лица, что отражали суть в невозмутимой простоте, которая мгновенно вся открылась мне. Отбросив 2 шага назад, ошеломленно, не отводя свой взгляд, я осознал иной расклад моих навязчивых досад. И в том углу судьбу броня, уже испуганно смотря, я встретил самого себя. Все наконец-то понял я.